В Дніпропетровській області закінчився офіційно опалювальний сезон. Жовті води не стали винятком. 31 березня в тих квартирах, де є централізоване опалення, батареї припинили гріти. З одного боку, люди відчули полегшення, адже за квітень вже не будуть виставляти рахунки за тепло. Проте є і ті, хто іншої думки і страждає від холодних батарей. Міський голова пояснює, що можливість продовжити сезон опалення була, але відмовились навмисно. Некоторые умники у нас, в том числе э, члены исполкома, считают, что можно было продлить отопительный сезон и цитата, что э, не продление отопительного сезона – это геноцид украинского народа. Ну, это фразы такими бросаться, знаете, это когда люди вообще не понимают или просто умышленно это делают. Значит, по отопительному сезону, желтоводская теплосеть по платежам за газ находится в одном из лучших положений перед. С принятием решения об окончании отопительного сезона Сергей Александрович, руководитель теплосети, принес мне письмо за подписью одного из руководителей нафтогаза Украины. Претензий к предприятию «Желтовод» теплосеть у нафтогаза за оплату за поставку газа вообще никаких нет. Мало того, в принципе, мы могли продолжить отопительный сезон до середины апреля. Я вам скажу сразу. С Егором Борисовичем мы разговаривали с людьми, с руководством области, с руководством других там организаций, ну, нам примерно сказали следующее. Примерно не надо высовываться. Примерно не надо высовываться. То есть надо быть как все. А то получится, вся область отключилась от отопления централизованного, а желтые воды будут тут, тут у нас выделываться. Вот. Поэтому ну, намекнули, что лучше всего, чтобы у нас как со всеми отопительный сезон, как у всех, закончился 31 марта. 31 марта так и закончился отопительный сезон в городе желтые воды. Еще раз, теоретически мы могли продолжать этот сезон до середины апреля, да, Сергей Александрович? Теоретически. У нас ограничений вообще-то нет. Вот, тем не менее, это все закончилось. Ну и кто тут у нас не понимает, вы же тоже должны понять, что люди, у которых нет субсидий за каждый день отопления централизованного, должны оплачивать, за все платить придется, естественно, за все надо платить. Когда у нас тут рассказывают, дорого за отопительный сезон централизованного отопление, ну, знаете, в желтых водах пошли на то, что в некоторых городах до сих пор запрещают. Это установка индивидуального отопления. Мы дали возможность всем установить индивидуальное отопление. Пожалуйста, у вас есть выбор. Я прекрасно понимал, что лодка, которая протекает, если кто-то умеет плавать, он может плыть, это его право, поэтому мы им дали возможность поплыть. Они а так, как раньше. Все сидят в лодке и ждут, пока она утонет. Нет, пожалуйста, вот мы это сделали. Что еще надо сделать? Тариф уменьшить. Но тариф есть, тариф, который определяет предприятие. Вот. Кто будет умничать, пожалуйста, ко мне приходите, создадим комиссию, вас включим, поехали на предприятие, проверите тарифы, если умеете считать еще. И посмотрите, тариф обоснован или не обоснован. Если вы сможете еще найти, правда, там. И даже если предприятие где-то там что-то спрятало, то попробуйте еще найти. Поэтому просто еще раз, просто сказать, а, ну, вы давайте обосновывайте тогда. Нет возможности обосновать, подавайте в суд. В практике в Желтых водах единственный иск, который подавал, я в интересах одного из предприятий города, это был 2009 год, закончился победой, отменили тарифы теплосети. Да, отменили тарифы, это вот я как адвокат в иске участвовал. Могу показать решение, кто там хочет поучаствовать, пожалуйста. Мы не будем возражать, если будете судиться. Тому об'єктивність така, що ну за все треба отвічати за за кожне слово натвічати. Орієнтовна вартість опалення за один квадратний метр за березень місяць складає майже 34 гривні, Точніше перерахують у квітні. Жовтоводців, які розбираються в цифрах, міський голова запрошує завітати на підприємство Жовтоводський водоканал та прийняти участь в оцінці тарифу на воду. есть распоряжение, по которому создается рабочая группа с оценкой тарифа водоканала. Пожалуйста, желающие от общественности, от э, диванных, как мы говорим, экспертов, приходите по вашему согласию, включим в эту комиссию. И полетели, проверяйте тарифы. Я думаю, здесь, Елена Олеговна, вообще у нас сотрудничество полное, без пытань. Без пытаний, вас запустят, покажут цифры, посчитайте. І ответять на всі вопроси, котри у вас визникають в голові. Міський голова відзначив, що робота КП «Чисте місто ведеться добре. Контейнери спустошуються вчасно та й в жрео прибирає добре, принаймні намагаються. Але хто хоче побачити погану сторону, обов'язково до чогось причепиться. Если там кто-то начинает возмущаться работать, конечно, еще раз, у нас все предприятия работают, я говорю, не, не совсем как хочется. Я еще раз повторюсь: пожалуйста, пожалуйста, если есть желание, приходите, поработайте, включим в комиссии, чтобы не было у вас истерик, чтобы вы чем-то загрузили себя. Будете работать здесь, посмотрите, кто чем занимается, включим в комиссию по КПЖРУ, аудит без пытания, аудит, если вы знаете, что такое хоть аудит, вообще -то, если вы когда-то в жизни его проводили. Или цифры вообще владели. Поэтому без пытаний, нет вопросов. По КП в Жреву у нас уборка в городе началась проводиться. Мусора, естественно, в городе очень много. Связано с тем, что город у нас не в степи. Вернее, в степи, а только он обсажен деревьями. Засажен деревьями. Поэтому есть серьезная проблема, связанная с тем, что убрать все деревья, все ветки, это, это, это целая проблема. Директор КП «Чисте місто Дмитро Ханіс повідомляє, що полігон твердих побутових відходів за березень місяць прийняв достатню кількість відходів від мешканців. Полігон приймає на захоронення твердої бутові відходи від організації міста і управляючих компаній. За місяць тільки від КП зайшло порядка 900 кубівських метрів мусора з різних об'єктів, в тому числі благоустрія і придомових територій. 20 кубов зависено от ОСББ. Значит, предприятие работает в обычном режиме. Значит, по моменту оплат хотелось бы сказать, что мы очень рады, довольны о том, что у нас наш диалог с населением дает какие-то результаты. Вопросы, когда мы значит, получили монетизацию субсидий, мы переживали о том, что... Не все деньги дойдут до такой услуги, как вывоз и захоронение ТПВ. Вот. Ну, хочу отметить, что нас услышали, видя нашу работу. И мы этим благодарны людям. Оплата составляет порядка 79% на сегодня. Вот. Это значит, высокий показатель, учитывая, что средняя по прошлому году, средняя оплата за весь прошлый год с тем, что мы получали сейчас денег субсидированных, 80%. То есть, в принципе, мы идем на уровне прошлого года. Вот, это позволяет предприятию э, ритмично выполнять свою услугу без сбоев, что мы стараемся делать. То есть вывод, э, связанный с деятельностью вашего предприятия, практически известный, старый как этот мир. Если организация предприятия, частный предприниматель, оказывает работ, услуги, либо выполняет работы, и люди, потребитель это видит, они за это платят. Если они это не видят, то они, естественно, за это не платят. Так же, как по СББ. Если мы видим, что в доме меняются трубы, убирается придомовая территория, все нормально, промывается система отопления за всю историю впервые, меняются вентили, то мы, естественно, платим. Если мы это не видим, то мы стараемся, за что платить, если нету, нету, то есть платить как на... ну субсидии, да, это как заходит просто как государство. Но за это тоже придется же ответить, куда потрачены деньги за субсидии, если эти работы не выполнялись, когда-то же придет это время. Вот в этом связи еще раз повторяюсь, управляющие компании СББ, если вы работы выполняете по факту, и люди ваши работы видят, то люди, естественно, будут за это платить. Если этого нету, то, естественно, платить никто. Ну, Может кто-то и платит, считает, что да, ради бога, типа, коли что срублять. Ну, так сейчас так уже, коли что сроблять, уже, наверное, прошли те времена. Поэтому, пожалуйста, управляющие компании, старайтесь и ОСББ, старайтесь выполнять свои работы таким образом, чтобы люди видели это и за это платили. По ОСББ, по некоторым, процент оплаты доходит до 100. до 100, потому что все работы выполняются, как правило, люди видят, что у нас на счету у СББ есть деньги. Вот, а раз так, то. А еще поменены трубы, поменены лампы, уборка подъезда, уборка придомовой территории. То есть, ну, конечно, за это надо бакать. Все понимают, за это надо платить. Тепер торкнемося вічної теми дороги та відсутність на них асфальтового покриття. Виявляється, тендер на ремонт доріг в жовтих водах виграло підприємство, виробниче житлово-ремонтне експлуатаційне об'єднання. Міський голова прискіпливо налаштований контролювати увесь процес з самого початку. По тендерам, зв'язаним з ремонтом дорог в городі Жовтиводи. Ваше підприємство победитель по ремонту следующих дорог улиц Маяковского, так, 8 марта, Бульвар Свободы и внутридворовые проезды, так, так. Андрей Петрович, когда мы начинаем выполнять работы, тендер состоялся какого числа? Подожди. Какого числа состоялся тендер? Меня спрашиваете? Я знаю, я у вас спрашиваю. Когда мы заключаем, да вы заключаете договор? Мы этой неделе заключим. А завод, асфальт есть сейчас вообще? Работает завод, не знаете? Были двумя предприятиями заключены договора по, асфальтировку, по асфальту. Так что только сейчас они подписывают оформляем и подписываем договор ЖКХ и приступаем к работе. А какими предприятиями вы пообщались? Это у нас Куцовский асфальтный завод и Криворожский асфальтный завод. Цены знаете какие-то? Какие? какие? Куцовский у нас 2700, а Криворожский 3200. А откуда 2700? Это вы сейчас уже накрутили, потому что мы звонили только же 2400 максимально. А это 2700 это по кривомруку без НДС, да, 2400. Кусовский и 2700 без НДС кироворуски, 3200 получается кироворуски. Кусовка работает, март уже полный, так? Криворук работает две недели уже работает, так? Да, работает. Да. Ну, поэтому, я говорю, сейчас шаг лево, шаг право. Так как проблема со светом, да, то есть потом потом я решаю, все в кустах сидят? Все, естественно, нагадят, как я всегда говорю, потом сидят в кустах. Миски голова, поскольку он, я считаю, директор собак, кровель, покрышек, э -э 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 воды, теплосетей, электричества, он едет да решать свои эти вопросы. Я задаю вопрос, смы... я же не могу быть директором чистого места, жрео, водоканала, Я не могу быть директором всего, кладбища, там, ну это же ну, исключено. Тем более задаю вопрос, у вас зарплата достаточная, чтобы выполнять работу? Достаточно. Ну так работайте, пожалуйста. Прийшов час вирішувати проблеми крадіжок кришок люків. Люди травмуються при падінні у відкритий колодязь, а відповідальних за це ніяк не назначать. Мер дає доручення директорам підприємств. Зробіть мені довідку там за 2016 рік, там шістнадцятий год. у вас до глубина украдено стільки та люків, скільки подано заявленні в поліцію. Ответ, там, ноль или там открыто одно уголовное производство, там, сильно хорошо, Елена, пожалуйста, потому что, ну, это уже ж катастрофа. Мне кажется, с этим надо уже заканчивать, потому что, если люди не понимают нормальных слов, тогда будет вот так вот, тогда будет так. Я ж всегда говорю, я же не, не мешаю вам заниматься, чем занимаетесь. Ну так хотя бы для, хотя бы хоть люки, хоть что-нибудь, хоть, хоть один пункт закрыть металла. Значит, борьба с этими пунктами прямо металла, как собака за хвостом, воняется уже. При Петре Георгию, я помню, еще эту борьбу, то с 2005 или 2006 -го года, не, не, не закончится. Вот-вот уже, вот-вот уже, вот-вот уже, вот-вот уже закрыл. Сколько можно? Я так понимаю, у вас люки десятки, их, сколько за прошлый год? Примерно. За прошлый год, примерно. Примерно, порядок цифр. Да. Но украдено 66 люков. Еще есть информация, сколько уничтожено. Те, которые мы сами изготовили, сколько уничтожено железобетонных люков. Ты его, да? Это за прошлый год, да? И за это, наверное, двадцатка уже где-то украдено. Да. Сергей, по вашему тоже предприятию, пожалуйста, поднимите там, или сколько вы работаете, поднимите документы на еще раз. Мне нужны цифры следующие. Сколько люков украдено за год? Сколько вы обратились с заявлениями в полицию о открытии уголовного производства? И какой итог? То есть есть отклик системы или нет отклика системы? Хорошо? Понятно, да? А сколько у вас порядок цифр? Не, у нас небольшое количество. Я сейчас вспомню, позапрошлом году у нас было украдено 4 люка, о которых мы заявили в полицию. Ответа не было. Вернее, ответ был, по-моему, ну, отрицательный, никто ничего не нашел. В прошлом году мы ни одного люка не, не заявляли, поскольку разбивали у нас железобетонные. Разбивали, вытягивают проволоку? Да, арматуру доставали. Ну, я же говорю, что у нас уже их железных, то есть чугунных практически не осталось. Тепер щодо теми, яка ласкоче нерви жовтоводця. на минулому тижні неодноразово людей залякували тим, що з 1 квітня більше 300 будинків, які мають за управляючу компанію ЖРЕО, будуть відключені від електропостачання. Міський голова побував у Києві і повернувся з таким результатом. Зі мною, к сожалению, ніхто не поїхав в Київ. Я поїхав сам, мене прийняли. пообщались, закончилось это общение тем, что город у нас от света не отключает. Я так не делаю, знаете, как молодежь у нас, как только она вот это делает, начинает себя так фотографировать вот так. Вот так вот. Да, я такой ерундой не занимаюсь, то есть я свою функцию выполнил. Вот я ездил, со мной никто не ездил, я знаю, с кем я договаривался, как и чего это мне стоило там каких нервов мне стоило, как я там ночью не спал, когда перевозчика не стало у нас то же самое. Вот. Но тем не менее проблему я решил, по крайней мере. На сегодня проблема решена. Мы договорились, город не отключает от света. Точка. В целом ситуация нормальная, стабильная. Проблем в городе, с... я сегодня буду докладываться в представителей организации, которые контролируют эпизоотии, и эпидемии, у нас тоже все нормально. С школы, садики все нормально, температурный режим был нормальный, сегодня они на каникулах у нас эти люди. По зарплате все выплачено, все хорошо. В принципе, вопросов у нас нет.